imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem twoim. Druga niedziela wielkanocna od 15 lat już nazywa się Niedzielą Bożego Miłosierdzia. I dzisiaj też w tej mszy świętej prosimy Boga o łaskę, abyśmy w swoim życiu nie tylko widzieli, ale i poznali Boże miłosierdzie, ale także prosimy o łaskę miłosierdzia dla nas, abyśmy byli miłosierdni do drugiego człowieka, tak jak Bóg jest miłosierny dla nas. I mszę świętą rozpoczynamy słowami. Radujcie się i dziękujcie Bogu, który was wezwał do Królestwa Niebieskiego. Alleluja. Teraz stając w prawdzie przed Bogiem, uznajmy, że jesteśmy grzesznikami i prośmy o Boże przebaczenie i Jego miłosierdzie. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Wysławiamy Boga za Jego miłosierdzie śpiewając. Chwała na wysokości Bogu. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię. Wysławiamy dzień, dzień
Молимося. Боже, завше милосердний, Ти через дорочну урочистость великоносну умацняш вярем Твоєго люду. Помнуш ласке, której уделилась, абыśmy wszyscy głębiej pojęli, jak wielki jest chrzest, przez który zostaliśmy oczyszczeni, jak potężny jest duch, przez którego zostaliśmy odrodzeni, i jak cenna jest krew, przez którą zostaliśmy odkupieni. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieku. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Wiele znaków i cudów działo się przez ręce apostołów wśród ludu. Wierzący trzymali się wszyscy razem w krużganku Salomona, a z obcych nikt nie miał odwagi dołączyć się do nich, lud zaś ich wychwalał. Coraz bardziej też rosła liczba mężczyzn i kobiet, przyjmując wiarę w Pana. Wynoszono też chorych na ulicy i kładzono na łożach i noszach, aby choć cień przechodzącego Piotra padł na któregoś z nich. Także z miast sąsiednich zbiegało się mnóstwo ludu do Jerozolimy, znosząc chorych i dręczonych przez duchy nieczyste, a wszyscy doznawali uzdrowienia. Oto Słowo Boże. Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, wasz brat i współcześnik w ucisku i królestwie, i wytrwałości w Jezusie, byłem na wyspie zwanej Patmos ze względu na Słowo Boże i świadectwo Jezusa. Doznałem zachwycenia w Dzień Pański i posłyszałem za sobą potężny głos, jak gdyby trąby mówiącej.
Co widzisz, w księdze napisz i poślij 7 kościołom, które są w Azji. I obróciłem się, by widzieć, co za głos do mnie mówił. A obróciwszy się, ujrzałem 7 złotych święczników i pośród święczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, obleczonego w szatę do stóp i przepasonego na piersiach złotym pasem. Kiedy go ujrzał, upadłem jak martwy do jego stóp, a on położył na mnie prawą rękę, mówiąc: przestań się lękać, jam jest pierwszy i ostatni, i żyjący. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani. Napisz więc to, co widziałeś, i to, co jest, i to, co potem musi się stać. Oto Słowo Boże. Z wami. I z Duchem Twoim. Słowo Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przybywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Dydymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do Niego: widzieliśmy Pana. Ale On rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście, wierząc,
mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Возлюбленные братья и сестры во Христе, есть такой рассказ о человеке, который умер и пришел в небо. И смотрит, что в небе все в таком молчании созерцали Бога. Тоже Богу пели песни славы. Но ему казалось, что это очень скучно в небе. Ну и смотрит с такого балкона вниз и видит ад сдалека. И видит, что там радость. Там все ликуют, пиршествуют. Есть какие-то развлечения, все там как бы крики радости исходят. Но этот человек идет к Богу и говорит: «Господи, прости меня, но мне здесь скучно в небе. Я бы хотел пойти там, где весело, в ад». Господь говорит: «Это твой выбор. Если ты желаешь, что я тебе дал свободу, пожалуйста, иди». Ну и приходит он, спускается там вниз, в ад. Ну и сразу подбегают к нему дьяволы и его в наручники и бросают в ад. Он говорит: «Подождите, подождите, а я же видел там радость, я видел пиршество, развлечение». Дьявол ему отвечает: «Это была только реклама». Это была только реклама. И в рекламе часто есть так, что что-то рекламируется и говорит: ты будешь счастлив, если купишь какие-то лекарства, если купишь пиво, если купишь там какие-то другие вещи, ты будешь счастлив. Человек это покупает, но разочарован, что все-таки это счастье не приносит, и даже самые такие лекарства, которых рекламируют, они не приносят человеку сразу здоровья. Почему это рассказываю? Потому что сегодня в праздник Божьего милосердия Христос говорит, что человек истинное счастье и радость может обрести тогда, когда он обратится и познаст Божие милосердие. Господь Бог дает нам лекарства на разные проблемы нашей жизни, не так, как делает реклама, но действительно Он может дать истинный покой, истинную радость, истинное счастье. Но когда человек обратится и примет Божие милосердие. Потому тоже сегодняшний праздник – это не какая-то реклама Бога, но это правда. Когда человек обратится к тому, он сможет познать истинный покой. И сегодняшний праздник Божьего милосердия празднуется только последних 15 лет. Раньше второе воскресенье Пасхи называлось «Белое воскресенье». Это было связано с тем, что в первых веках крестили взрослых людей. И чтобы взрослый человек мог бы принять крещение, всегда крестили в ночь Пасхи. И чтобы человек мог бы принять крещение, то ему нужно было 2-3 года пройти катехуменат, специальное приготовление. И только тогда, когда он был готов, зрел в вере. Потому что без веры нельзя уделять святых таинств. Если человек не имеет веры, то ни одно таинство человеку не поможет. Да, что таинство можно уделить, когда человек имеет веру. Конечно, когда крестят маленьких детей, то церковь опирается на вере родителей и на вере крестных и церкви. Тогда только можно уделять ребенку таинство. Но взрослому человеку очень важно, чтобы он имел уже эту веру. И тогда он принимает осознанно и добровольно крещение. И крещение уделялось только раз в году на Пасху Христовую. И потому все, которые принимали крещение, они ходили в белом одеянии. И когда на следующее воскресенье после Пасхи все собрались в храме, что храм наполнялся людьми в белой одежде. И потому тоже повстало такое название «Белое воскресенье», да, что приходили новоокрещенные люди в храм, потому что до крещения человек не имел права участвовать в святой мессе, только до
литургии слова, первой части. Потом все выходили из храма, оставались те, которые крещенные на вторую часть, в часть Евхаристии. Так было в первых веках. И потому тоже много-много веков до 21 века это воскресенье называлось белым. Но когда папа Иоанн Павел II в 2000 году провозгласил сестру Фаустину святой, через Фаустину Иисус дал откровение миру, откровение о Божьем милосердии. И тогда тоже с 2001 года уже мы начали праздновать второе воскресенье Пасхи как воскресенье милосердия, праздник милосердия. И о чем говорит Фаустина, что сказал Иисус, как нужно праздновать этот праздник, культ Божьего милосердия. Во-первых, Иисус говорит, что нужно установить во второе воскресенье Пасхи праздник Божьего милосердия. Это, во-первых, это уже сделано в церкви. Потом, второе, почитать образ Божьего милосердия. И то здесь тоже можем видеть эту икону Божьего милосердия Иисуса, который благословляет, и из сердца которого исходят два луча, истекает кровь и вода. Эти лучи – это символ крещения и символ Евхаристии. Потом, чтобы человек в 3 часа дня – это время смерти Иисуса на кресте. По еврейскому времени это было в 9 часов вечера, когда Иисус умер на кресте. В наше время это 3 часа. И Иисус просил Фаустину, чтобы сказать людям, чтобы в это время люди остановились и задумались о муках смерти Иисуса Христа, потому что через это приходит спасение человечеству. И в это время, чтобы люди читали «Венчик к Божьему милосердию». Когда вспоминаю свое детство, то мы всегда молились только розарии, литании и читали разные молитвы. Но ни в приходах, ни в семьях мы не читали «Венчик к Божьему милосердию», потому что 40 лет назад никто не знал, мало кто знал о такой молитве. Но и когда тоже поступил в семинарию больше, чем 20 лет назад, то в семинарии тоже мы не читали «Венчик Божьего милосердия», еще мы не знали такую молитву. А сейчас в 3 часа повсюду, в многих храмах тоже организовывается молитва, где читается «Венчик Божьему милосердию». «Венчик Божьему милосердию» – это короткая молитва, читается на четках розария. И есть обещание, которое Господь Бог дает, что человек, который будет молиться этой молитве, что Господь Бог ему не откажет ни в чем, что даст благодать, о которой человек просит. А если будет молиться грешник, да, человек, который в грехах эту молитву, то он получит дар обращения. И еще несколько обещаний есть, которые дал Господь Бог, дает человечеству, людям, которые читают «Венчик к Божьему милосердию». И еще один важный пункт культа Божьего милосердия, чтобы говорить, распространять этот культ другим людям, чтобы действительно не только в этот праздник Божьего милосердия говорить о Божьем милосердии, но стараться в ежедневной тоже жизни распространять культ к Божьему милосердию. Это есть то, что просил Иисус через Фаустину, чтобы это люди тоже услышали и старались это принять и воплотить в жизнь. И хотя бы в этот праздник, но тоже желаю, чтобы мы подумали над образом Божьего милосердия и обратили внимание на этот образ. В многих домах есть эта икона Иисуса Милосердного. Если нету, то тоже важно тоже иметь. Даже в молитве очень помогает эта икона, чтобы созерцать просто, если у нас есть этот образ, тогда можем на него смотреть, потому что он имеет очень много символов, знаков, которые сами по себе много чего нам объясняют, говорят. И вот первое, на что важно всегда обратить внимание, на глаза Иисуса. Глаза, которые, его взгляд полон любви и милосердия.
Эта икона действительно чудесна, потому что, когда молимся, мы можем смотреть Иисусу в глаза на этой иконе, на глаза, которые сияют милосердием, которые говорят, что я люблю тебя, что я всегда открыт для тебя. Глаза, которые смотрят и ждут. И такое есть тоже Божие милосердие, что Господь Бог любит и ждет человека, когда человек к нему придет, когда обратится. Уже не раз говорил, что на иконе Рембрандта, не на иконе, а на таком портрете, который нарисовал Рембрандт, там представлен блудный сын, который обращается, возвращается к отцу. И на этом образе видны такие очень грустные, усталые глаза отца. И комментаторы говорят, что эти грустные и усталые глаза, потому что отец много-много лет ждал, каждый день выходил и смотрел вдаль, когда мой сын вернется. Да, что смотрел вдаль, и его глаза устали с того, что они ждали. И такие есть глаза Иисуса, что Иисус смотрит на нас с ожиданием, когда мы к Нему придем. Потом тоже правая рука Иисуса, она поднята на благословение, благословляет. Что Иисус есть Тот, Который всегда желает нас благословить. Сегодняшний тоже фрагмент из Евангелия говорит нам о том, что Иисус приходит в первый вечер Своего воскресения, приходит к Своим ученикам, к апостолам. И посмотрите, что Иисус приходит и говорит только два слова. «Мир вам». Иисус не ругает их, не упрекает их, почему вы меня предали, почему вы все убежали, испугались. Но Иисус приходит и говорит «Мир вам», что Он не упрекает. И здесь тоже на иконе Иисус поднял Свою руку на благословение, что Он благословляет, что Он не показывает нам пальца и не говорит «Смотри мне, я тебе покажу или накажу», а Он поднимает руку, чтобы благословить нас тоже на дорогах, путях нашей жизни. Потом также левая рука указывает на сердце. Указывает на сердце, и из сердца исходят два луча. Символ крови и воды, которое истекло из пронзенного сердца Иисуса. Что это сердце, оно всегда открыто. Сейчас год Божьего милосердия, и тоже Папа дал такой указ, чтобы во всех больших городах был бы храм, у которого было бы двери милосердия. Они так символически называются, но эти двери, они всегда открыты. И что человек может в любое время войти в храм. И это такой как бы знак, что тоже сердце Бога всегда открыто для каждого. При входе в храм никто не стоит и не контролирует, не спрашивает, сколько ты сделал грехов, почему ты сюда приходишь, а ты недостоин войти в этот храм, да, ты грешник. Никто не стоит и так не делает. В храм может прийти любой, даже человек, который сделал самые великие грехи. Может прийти каждый. И здесь тоже получить Божие милосердие, приступить к таинствам. Кто не крещенный, может принять крещение. Кто покрестился, но эту белую одежду, которую получил в крещении, чистоту души испачкал, то всегда может через исповедь очистить свою душу. Так как одежду, если мы испачкаем, мы ее стираем, так человек тоже может очистить свою душу через исповедь и покаяние. И тоже принять величайший дар, который дал Христос, где Христос дает самого себя, дает свое сердце нам. Это таинство Евхаристии. И знаете, что есть в мире примерно 100 чудес Евхаристии? В Сокулце несколько лет назад в Польше тоже было чудо Евхаристии. И когда ученые исследовали коммуникант или хостию, которая превратилась в кусочек тела, то находят, что это кусочек сердца. Это кусок сердца человека. Что Господь Бог, когда мы принимаем причастие, некоторые говорят, ну там в церкви дают какой-то оплаток, да, мы принимаем хлебушек.
Но это не хлебушек, но мы принимаем, принимаем самого Христа, что Христос через этот знак хлеба и вина дает нам свое сердце, свою любовь. И тоже на этой иконе важно обратить внимание на ноги, что нога идет вперед, что Иисус не стоит на месте, но Он идет нам навстречу. И сестра Фаустина, когда молилась к Иисусу Милосердному перед этой иконой, то она просила, и в таких словах она говорила, говорит: «Господи Иисусе, помоги мне, чтобы мои глаза были милосердными, чтобы я всегда с милосердием смотрела на другого человека, на его нужды». Дальше говорит: «Господи, дай мне благодать, помоги мне, чтобы мои руки были милосердными, чтобы я руками не творила зла, но только добро». Потом дальше говорит: «Господи, помоги мне, чтобы мое сердце было милосердным, чтобы я не осуждала других людей, но умела любить, умела прощать». Есть такая тоже пословица или такая мудрость, что если мы осуждаем другого человека, то всегда можем ошибиться в осуждении. Но если мы прощаем другому человеку, то мы никогда не ошибаемся. Никогда не ошибается тот, который прощает. А если осуждает, то очень часто мы осуждаем другого, а потом оказывается, что это неправда, что мы поспешили в своем осуждении другого человека. И потом она молилась, чтобы мое сердце было бы всегда милосердным, чтобы не осуждало, а прощало. И тоже молилась и просила, что: «Господи, дай мне благодать, помоги мне, чтобы тоже мои ноги были милосердными, чтобы спешить на помощь другому человеку». И тоже перед этой иконой мы тоже также можем молиться, обращая внимание тоже на эти символы. И важны тоже слова, которые написаны на иконе: «Иезу уфам тобе». В переводе: «Иисус, я уповаю на Тебя». Тоже этими словами мы можем молиться, обращаться к Иисусу и говорить: «Иисус, я уповаю на Тебя». Чтобы в каких-то моментах нашей жизни, когда нам трудно, когда есть какие-то тоже проблемы, которые мы переживаем, чтобы тоже этими словами обратиться к Иисусу и повторять эти слова: «Иисус, я уповаю на Тебя. Иисус, помоги мне, я уповаю на Тебя». Тоже в последнее время, встречаясь с родителями в каких-то беседах, родители иногда задают такой вопрос: что нам нужно делать, чтобы наших детей охранить перед такими разными опасностями, которые есть в этом мире? Как помочь, как сделать так, чтобы детям передать эти ценности, которые мы сами имеем, тоже как передать веру, как передать христианские тоже традиции, что нужно делать. И вот здесь тоже хотел обратить тоже внимание на то, чтобы если мы желаем своим детям передать веру, то всегда важно знать, что вера передается через личный пример. Через личный пример. И здесь тоже такая большая просьба к родителям, чтобы находить все-таки в ежедневной жизни время для вашей общей молитвы, чтобы вместе со своими детьми молиться. Особенно это тоже обращение к отцам, потому что для ребенка, скажем, если ребенку 3 года, то для него таким самым, не знаю, великим человеком, таким Богом на земле есть отец. Если ребенок маленький видит, что отец молится, если видит, что отец идет в храм, исповедуется, то это самая лучшая катехеза для ребенка, что он видит, что если папа становится на коленях перед распятым Иисусом Христом, то понимает, что если вот мой папа молится, значит, действительно Бог есть. И многие тоже исследования показывают о том, что в этих семьях, где папа дает пример веры, то дети никогда не сомневаются в вере в Бога. Даже если есть какие-то проблемы, потом трудности в жизни, никогда они не перестают верить в Бога, потому что получили через отца переданный этот дар веры. И здесь очень важна именно функция отца. Поэтому тоже отцы, чтобы тоже находить это время, чтобы молиться вместе со своими семьями.
Потому что тогда мы можем действительно укреплять наших детей в вере, охранять их тоже перед многими опасностями. Потом тоже очень важно, чтобы учились родители благословлять своих детей, чтобы благословляли детей. В Польше часто в храмах, входишь в храм, есть такие буклетики, где описано благословение родителей, чтобы родители благословляли своих детей. И здесь тоже очень важно, тоже, чтобы можно дать благословение, там, папа или мама подходит к ребенку, благословляет, посмотреть в глаза, обнять ребенка. И через это тоже, через такие жесты мы тоже передаем веру, передаем свое благословение. Вообще в воспитании тоже очень важно касание. Также здесь обращение к отцам, что тоже ваши дети, сыновья и дочери, тоже нуждаются в том, чтобы их обнять, поцеловать, пожалеть. Иногда кто-то из отцов тоже может сказать, что я, когда ухожу на работу, дети спят, когда возвращаюсь с работы, они уже спят. Но тогда ничто не мешает, чтобы подойти к ребенку, даже спящему ребенку, и подержать хотя бы несколько секунд руку. И через этот знак, даже если ребенок во сне, то он все равно получает это прикосновение, любовь своего отца. Это тоже очень, очень важно, чтобы это делать, чтобы тоже таким образом тоже передавать свою любовь. И важны всегда тоже глаза. Мы часто в ежедневной жизни не смотрим друг другу в глаза. Но даже несколько секунд, когда смотрим в глаза другому человеку, мы тоже, смотря в глаза, через этот контакт, тоже даем себя, посвящаем свое время для другого человека. Поэтому, братья и сестры, нужно просить у Господа Бога действительно такой мудрости, чтобы иметь в себе эту мудрость, каким образом передавать самые важные ценности другому поколению, чтобы родители сумели тоже своих детей воспитывать по-христиански, передать им веру, передать свою любовь. И молимся тоже в Святой Мессе, чтобы Господь Бог нас благословил, чтобы одарил нас своим милосердием. Аминь. Teraz powstańmy i wspólnie wyznajmy wiarę Kościoła. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego Jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia stąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał trzeciego, jako znajmie Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Módlmy się za święty Kościół Boży, aby był dla wątpiących znakiem Chrystusa zmartwychwstałego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Modlimy się za zrozpaczonych i zawiedzionych, aby stąpił na nich pokój naszego Pana.
Módlmy się za ludzi zmaterializowanych, aby poprzez zasłonę dóbr doczesnych dostrzegli obecność Chrystusa we współczesnym świecie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich wierzących, aby odnaleźli w sobie działanie Ducha Świętego, którego otrzymali w sakramencie bierzmowania. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas tu zgromadzonych, byśmy potrafili wierzyć, nie oglądając, i umacniali ludzi chwiejnej wiary. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za zmarłych z naszej parafii, z naszych rodzin, za świętej pamięci Michała i Fainę, za zmarłego Wiktora w pierwszą rocznicę śmierci. Prosimy, aby Bóg wynagrodził ich wiarę i miłość życiem wiecznym w Królestwie Bożym. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Dzisiaj w święto Bożego Miłosierdzia, teraz w chwili ciszy, powierzmy Jezusowi nasze modlitwy i prośby. Boże nasz Ojcze, dziękujemy w tej modlitwie Tobie za dar Twojego bezgranicznego miłosierdzia i prosimy, udziel nam łaski, abyśmy my potrafili być miłosierdni. O to prosimy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Módlcie się, bracia i siostry, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwalę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij dary swojego ludu i spraw, aby wszyscy, którzy otrzymaliśmy nowe życie, przez wyznawanie wiary i chrzest święty osiągnęli wieczne szczęście. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą
i zmartwychwstając przywrócił nam życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Janem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj, Boże, o tych, których odrodziłeś z wody i Ducha Świętego, udzielając im odpuszczenia wszystkich grzechów. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem,
ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój Wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrawiona dusza. Ciało Chrystusa wniesiesz na życie wieczne. Wyciągnij swoją rękę i poznaj miejsce gwoździ, i nie bądź niedowiarkiem, ale wierzącym. Alleluja. Kiedy zwątpienie przytłoczy serce Twe, kiedy cierpienie wyciśnie z oczu łzę, nie zatrwa.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, aby działanie wielkanocnego sakramentu, który przyjęli, nieustannie trwało w duszach naszych. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Alleluja, alleluja. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja.